Здорово, народ! И сегодня мы с Ксенией подвалили на праздник, посвященный, круглой дате открытия паблика «Наш район Левшина». Вот. Не думал, что здесь будет столько народу. Это всего лишь такой небольшой денсик. Вот, погодка сегодня не радует. Периодически идет целый день дождик. Вот, и нам повезло, что пока дождя нет. Сейчас будут розыгрыш сертификатов, призов за активное участие в жизни нашего микрорайона. И меня пригласили в одной пятерке с победителями. Я на 3-м месте, короче. Хрен знает за что. Это, видимо, за уборку вот этого местного городского пляжа. 13 мая я собирал народ. Вот. Так-то бы, конечно, всего бы этого не хотелось, но, видимо, мне придется туда подниматься еще на сцену. Вот. Ну что ж, пока нет дождя, я снимаю. Ребят, мне кажется, здесь стало бахнуть. Они напряжены очень сильно.